Ага. Всем здрасте. В общем, появился стук в двигателе вчера вечером, обнаружил. Немного расстроился, мало ли. Проехал на машине. Машина проехала 236 тысяч. Я из них проехал 16. Вот. Ну, сначала испугался, мало ли что там в двигателе может быть. Вроде оттуда стук шел. Может быть цепель, может быть еще что-то. Вот. Сегодня заехал на сервис к ребятам. Посмотрели, послушали. Звук такой стучать, шелестел немного, как подшипниковый, но и стучал одновременно. То есть непонятно было. Ну, ребята предложили, расслабили, значит, генератор ослабили. Вот. То есть полностью завели, получается, без помпы, без генератора, на расслабленном ремне. Стук пропал, все стало ровно. Завели, послушали, потрогали помпу. Значит, помпа, ну, был люфт на помпе, такой немаленький достаточно. Вот. Генератор ровненько вращался. Еще там шкив у нас идет кондиционера, тоже вроде без люфтов. Поехал, купил помпу, сейчас поменял. Поставил помпу, все работает отлично, ровненько, без шумов. Сейчас прогреваю, жду пока уровень охлаждающей жидкости упадет, когда термостат откроется. Сливал жидкость охлаждающую через радиатор. Потерял максимум грамм 500. Наверное, сейчас удалил уже 500 грамм. Сейчас жду еще, пока откроется термостат, может быть, что долил. Ну вот, может, мало ли кому поможет. Там, сейчас я покажу. Что, значит, помпа, вот, АСИМ, посоветовали, якобы японская. Ну, что-то меня терзает сомнение. Ну да ладно, попробуем. 2300 всего стоит, как бы вроде недорого. Что там, 6 болтов открутить. Без проблем головочки подлезли. Чтобы деньги не платить, как говорится, на сервисе сэкономили. Ну, вот. Уровень тосола пока держится. Так, ну, там в углу внизу радиатора, получается, есть отверстие сливное, кранчик. Там нащупайте его. Вот такую канистрочку себе сделал с шлангом. Шланг вставил, одел на кранчик, собственно, слил удобно, потом с нее же и залил. Мало ли кому поможет. Ну, в общем, шума нет, я доволен. Все отлично. Двигатель работает ровненько. Всем удачи, мало ли кому поможет.